Компанія Воля та телеканал Футбол провели спільну прес-конференцію з нагоди запуску hd телебачення. Незабаром абоненти компанії Воля в найбільших містах України зможуть насолоджуватись переглядом футбольних матчів Євро 2012 на телеканалі Футбол в hd Якості. В цьому році у нас є бачать пріоритет спорт і особливо футбол. Що буде другою цьому році, Я не знаю. євро 2012 для нас отже. приоритетно. Я уже говорил с Леонидом до начала этой встречи, сказал, что кроме украинской команды, конечно, голландской это тоже хорошо. Да. Я думаю, что м, сотрудничество такой компании, как Воля и ТРК Украина, оно принесет свои плоды, потому что все-таки проблема билета будет существовать на Украине. Они не совсем дешевые. 80 евро самый дешевый билет, самый дорогой 400 евро. И я думаю в этом плане для украинских людей, для болельщиков, тем более, что все те параметры транслирования, которые рассказали нам, это все современно, это все новое и другое качество. Телеканал Футбол получил платные права на показ всех матчей 31 матч Евро будет показан и в отличие, допустим, от тех же национальных каналов, которые должны удовлетворять потребности всей аудитории, мы будем работать только на Евро. Соответственно, месяц пройдет вот в формате HD на канале Футбол, а по окончанию Евро HD версия начнет вещание HD версия канала Футбол плюс. В течение июля-августа стартуют все основные ведущие европейские чемпионаты. И у нас версия канала Футбол Плюс пойдет уже в HD, поэтому все ведущие чемпионаты, которые делают производство своих лиг уже в HD, и давно мы будем предоставлять перечисленным провайдерам в HD разрешение. 2012 будет для нас абсолютно приоритетным год. In de kan je heel veel interesse hebben in voetbal. In de laatste rond, we gaan de kanaal van de Stadroetnisswa, de meeste kanaal voetbal. In de 14 we euro, 2012 winnaars. Als je cliënten in de medewerkers wie dit krijg het kanaal HTTV. тоже, конечно, нормальный формат, но все равно я считаю, что HTTV это сейчас, это must, это должен быть в Украине. Кроме этого, конечно, у Воля есть уже большая количество HD-каналов, мы уже показываем общем каналов hd формат. и мы постоянно смотрим, как мы можем это расширить. У нас самое хорошее и качество контент-спорт в сегодняшний день. 14 каналов мы можем смотреть, все виды спорта. Я очень рад, что спорт это играет большую роль в Украине, и я вижу, что наши клиенты тоже это интересуют.